Вот картридж 719. Безумно скрипит, пищит. Он еще будет у нас здесь вычищаться, восстанавливаться, но скрип не уходит. Ничего не нужно мазать тальком, лезвие менять. Это лишний геморрой. Берем просто машинное масло, которое заливаем обычно в двигатель автомобильный. Прокапываем. Вот так вот. Растираем пальцем. И ставим. 30 листов откатываем. Писк с первого листа уйдет. Ну, изображение такое будет корявенькое. Вот так вот откатываем 25-30 листов. Все. Писка нету, изображение идеальное. Вот вам решение.